Подготовка к Новому году. Шесть вечера. Будут у нас дыруны. Дыруны. Эти как они? Бульбашские. Че как они? Какие они? А что вы ожидаете от Нового года? Мира. Мира, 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 мира. Ну, соответственно, потом и мира после победы. приехала волонтеры. Вы в безопасности. Новогодний стол. Играют <laughs> немецкие мальчики. <laughs> <laughs> что ты ожидаешь от этого Нового года? Нового года? Во-первых, что, чтобы мы победили. Вот, в принципе. то будет вообще супер. Ну, чтобы Крым отбили. Хочу с девушкой все-таки поехать в Крым отдыхать летом. Вот. В Крым наш. Вот, чтобы там войны не было, все остальное. Ну, в принципе, желаю. хочу, чтобы мира было побольше, чтобы поменьше было трупов, все остальное. А где ты будешь встречать этот Новый год? Новый год? Ну, вот в Песках встречают. А, а именно в 12 часов? В 12 часов буду на небе. Вот, на позиции. Надеюсь, что все парам там не захочется на станковые фейерверки пускать. Вот. Ну, посмотрим, как она будет, в принципе. Хотелось бы, конечно, там с одними встретить, там, с девушкой со своей. Люблю просто я очень сильно. Скучаю очень. Ну, блин, вынужденная мера. Нужно защищать свою страну. Это на данный момент главная цель. Сколько тебе лет? Было 20 недавно. На Хэллоуин. Тоже в казарме встретил. Ничего. Вот. Скоро закончим. Скоро добьемся своего. Добьем свою землю как говорится, здобудешь украинскую державу, або загинешь без за нее. Вернемся домой будем уже спокойно жить. Пока месту. Будем тут сидеть, воевать. 35 минут до Нового года. Uh -huh. Я вообще, короче, ну, чтобы вот так не было войны, то я, бы добивался того, чтобы двух детей делать. Я вот двух детей сидел. Семью. семью и двух детей. А ты так мало? Вратите, вратите. На данный момент хочу только да? Хочу мальчика и девочку. С, с новым роком. Дякую. Заявно. Ну, вот да? у меня домик в Крыму, в берегу моря. Вообще супер. Вот, да, Майку таке собі сумне свято, бо сьогодні я чув. Юля чу. казала, що наші хлопці попали в полон. То таке свято. <смітна> Але дуже дякую всім людям, <смітна> хто приїхав до нас. Дякую. Дякую за допомогу, що нам допомогли. Дуже вам дякую. Але маю надію, що... Як це? До Москви не так далеко там. <с1> слава Украине! Героям слава! Слава нации! Слава Украина! Пуля на Украина! Пуля на Украина! Пуля на дузе, Путин! Хуй И чтобы все тебе было Ни <laughs> хрена. <laughs> Значит, следующий год будет сытым и довольным? <laughs> Не, это суровый правокися. Он ест только армейский паштет. Первый да, да, Новый да, год бублика. Ну, когда Дай бог не последний. Две, три. Сколько да, есть? Все на, давай. Сон уходит на передовую. На, встречает Новый год Возь там. Давай, Душу и тело мы положим да, за нашу свободу.

Хорошая. да? Правильно, ты говоришь этого места поподробнее. Нет, она одела этот, как вот этот, венок. Венок, венок. Да, вышла, говорит, я вышла погулять, встретила парня, и вдруг подул ветер, и вот сдул мне этот венок, и все. Ну то есть так забланировано, но... Давай лучше, ну Как девушка встретила первую любовь, это лучшее ощущение. Да, да. Внимание. Добрий день, дорогі наші захисники України. Мене звати Смаль Максим. Я навчаюся у другому Б класі Торчинської середньої школи. Я розумний хлопчик. Я бажаю вам успіхів. Дуже хочу, щоб ви перемогли. Пишаюся вами та хочу, щоб наша країна була єдиною і незалежною. Я і моя сім'я молимось за вас. Повертайтеся скоріше додому. Мой телефон траляля Максимко. Как переможете, подзвони. Максимка, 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 я... Максимка, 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 Предлагаю. Коржиком буду, перезвоню земелье. То в любови не знается, то и горя не знает. Ой, Вы, что-то повеселее. Ой, хорится, туманится, дивни дождь идут. А молоді жовня жуняки, Медорівку п'ють, гуляють, А молодые жовня Жоня рики, якась медовіку ну. в любов геть. Чужа жінка, як я гідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, без шабелином зав'язала сіт і рушник вишиваний, на щастя, та бородала, клета, на полі. И приїхав Дед Мороз с подарунками. Давай. О, дякую дуже. А конфеты? На табуретку надо дозволим. Это как костюм Кимара. У меня вот есть указочка, в которой... Это же не пукать жиденьким. Да. Ну это моя резинка, чтобы у вас была. Да, Давай. Да. Нам, а? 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 Да, да. О, сейчас я еще теплый Тенка Бублика спасли. Ну, как спасли? Он из песок выехал. Он едет из горячей точки на родину Бандариш. <laughs> да. да. Бублика. У паза родилась на Волыне. Придай привет. Всем котам, сепаратистам смерть. Все, Бублик. Пройдешь в вышке, поедешь. Добивать лугандонскую гниду.